Всем привет, ребят! И я вас научу сейчас летать в апдейт, ну, в ютубер симулятор в Тусоне, короче. Как можно вот так вот легко летать на хаверборде? Неважно, какой у вас хаверборд. Этот хаверборд меня дали в трейде, потому что за крутую штуку из ивента. Из ивента. Ну, а я сейчас вам покажу, как это делается. Мы подлетаем вот сюда. Заходим там, где самолет. Можем просто, можем на хаверборде, не важно. Но главное, желательно, чтобы у вас он был прокачан. Потому что без прокаченного хаверборда я не пробовала это делать. Залазим на эту гору. Ну, надо на любую, но тут самая высокая точка, ну, на которую можно залезть. Типа, с которой можно... Это мне сложно объяснить, выпечно. За такое, но я не могу это объяснить. Ну, короче, сюда нужно залезть. И мы летим. Просто стриваем, на кнопку стрибать каждый раз и как можно быстрее, чтобы не падать. Вот я не нажимаю на кнопку стрибать. Вот так я нажимаю и лечу Тут є бар'єри у магазина, наприклад, е, є бар'єр, і ви можете врізатися. Це не і цей баг не пофіксували поки що. І це саме круте, тому що ви так можете своїх друзів пранкомати. раз. По-друге, ви можете так е, завлікати людей, щоб вони, е, щоб ви затрейдили хаверборд на якусь прикольну штуку. Е, всім. Ну тоді, всім пока-пока. Выбиться. Всем пока-пока.